Эфир Абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Добрый вечер. В студии Алиса Шамба. И в начале выпуска коротко о главном. В ЦИК прошла жеребьевка. Распределены бесплатные эфиры на канале АГТРК для кандидатов в депутаты. Минсельхоз делает ставку на экспорт. Презентация отраслевых стратегий в рамках программы развития экономики Республики Абхазия. СМИ между традициями и инновациями. Круглый стол в АГУ. Сегодня в нашем эфире интервью с президентом. На вопросы о главном событии политической жизни республики в эти дни, о ходе избирательной кампании и предстоящих выборах в Народное собрание Абхазии Рауль Хаджимба ответил в эксклюзивном интервью Абхазскому телевидению. Процесс формирования депутатского корпуса, он должен быть очень ответственным. От этого зависит и качество самого парламента. Но в этом львиная доля ответственности и нашего народа. Народ должен выбирать депутатов не по родственным и не по финансовым возможностям и не по тем обещаниям, которые даются, а именно вот, смотря на то, насколько человек готов, насколько он понимает, зачем он идет в парламент. И, конечно, это патриотические качества человека, который не сдаст во имя каких-то меркантильных моментов. Полную версию интервью президента смотрите на нашем канале после выпуска новостей. В Центре избиркоме продолжается процесс регистрации кандидатов в депутаты Народного собрания. На сегодняшний день уже зарегистрировано 139 кандидатов. Из числа представленных на регистрацию кандидатов в депутаты 10 человек ранее имели судимость. 7 из них уже зарегистрированы кандидатами в связи с погашением судимости. Погашение судимости 3 сдавших документы рассматривается в Верховном суде. В ЦИКе рассчитывают получить ответ из суда во вторник утром. И сегодня же в Центре избиркоме состоялась жеребьевка по распределению бесплатного эфирного времени на телеканале Абхазского телевидения. 21 числа 35 округ, 22 числа 34 и 32 округа, 23 29 13, 24 4 16, 25, 10, 23, 26, 26, 21, 27, 17, 8, 28, 11, 19, 1 марта 9, 18, 2 марта 28 и 2, 3 марта 30 и 12, 4 марта 3 и 14, 5 марта 31 1, 6 марта 20 15, 7 марта 33 7, 8 марта 25 27, 9 марта 6 22 и 10 марта 5 24. Овощеводство и плодоводство, рыбная отрасль и аквакультура смогут стать ведущими в экономике страны. Рабочая группа при Министерстве экономики Абхазии и консалтинговая компания Strategy Partners Group презентовали в рамках подготовки программы развития экономики республики до 2025 года перспективы развития направлений сельскохозяйственного сектора. Сима Аргун продолжит тему. Презентация отраслевых стратегий – итог совместного труда абхазских и российских экспертов по изучению ситуации в экономике нашей страны. Эта встреча позволит определить приоритеты государственной аграрной политики, которая обеспечит рост экспортного потенциала за счет стимулирования производства основных видов сельскохозяйственной продукции. Сегодня мы с вами будем обсуждать перспективы развития 2 направлений. Это перспективы и предложения по развитию овощеводства и плодоводства Абхазии и развитию рыбной отрасли в Абхазии. Это одни из наиболее приоритетных отраслей, которые мы в этой работе, общей большой работе по развитию экономики,
мы вывели в такой приоритет. Как известно, в нашей стране основной и наиболее прибыльный сегмент в плодоводстве – это цитрусовые, экспортируемые за рубеж, в основном в Россию, и в значительной степени виноград и бахчевые. Приглашенные на встречу в качестве экспертов представители компании Strategy Partners Group считают, что экспортный потенциал сельхозпроизводства Абхазии используется не в полную силу. К примеру, по их мнению, недостаточно экспортируются овощи и, как ни странно, орехи. Как же сделать более прибыльным выращивание этих культур? Нам нужно посмотреть на портфель продукции, которую предлагается развивать, направления конкретные, соответственно, в овощеводстве и плодоводстве Республики Абхазия, какие наиболее значимые, выбрать наиболее значимые из них для развития, еще раз либо подтвердить, либо опровергнуть наши выводы и приоритеты, соответственно. И второе – это обсудить инициативы, которые позволят как снять барьеры и помочь развитию этого сектора. То есть те инициативы, которые необходимо предпринять в первую очередь государству и, соответственно, бизнесу. В овощеводстве и плодоводстве есть определенные рыночные возможности, и объемы производства в Абхазии увеличиваются. Это касается и рыбной отрасли, пояснил министр сельского хозяйства Даур Тарба. Природно-климатические условия нашей страны позволяют выращивать разнообразные овощи и фрукты. Увеличение ассортимента, в свою очередь, позволит найти новые рынки сбыта на территории Российской Федерации. Это касается однолетних и многолетних культур. Проанализировав ситуацию, эксперты пришли к выводу, что наиболее перспективным в Абхазии является выращивание персиков, слив, киви, черешни, болгарского перца и баклажанов. Прежде всего хотел бы заметить, что сельское хозяйство – это, конечно, очень значительный сектор в экономике Республики Абхазия. Несмотря на некоторые несовершенства статистических данных, мы все-таки можем вполне способны учитывать как крупное производство сельскохозяйственной и пищевой продукции, так и личные подсобные хозяйства. И вот такой приблизительный анализ показывает, что в структуре занятости сельское хозяйство занимает около 13%, в структуре выпуска около 12%. По сравнению с многими странами, то есть на международной арене, конечно, сельское хозяйство является областью специализации Республики Абхазия. Как известно, переработанные овощи и фрукты можно продать дороже, а это дополнительные возможности производства, в том числе создание рабочих мест. И этот фактор – один из важных в самой программе развития экономики Республики Абхазия до 2025 года. Освоить эту нишу на российском рынке и предлагают абхазским предпринимателям российские эксперты. Сима Аргуна, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. Абхазские медики пройдут курсы повышения квалификации на базе Российской медицинской академии непрерывного профессионального образования по развитию и инновациям. Об этом сообщил министр здравоохранения Анзор Гов по итогам рабочей встречи с проректором Российской академии, доктором медицинских наук Дмитрием Сычевым. По словам министра, проект реализуется по поручению президента Рауля Хаджимба и предусматривает 2 этапа. Сначала сертификационные курсы пройдут хирурги, терапевты, акушеры и гинекологи. Для начала речь идет о 5 специальностях, которые нам сейчас сегодня основные нужны. Это оргздрав, это хирургия, терапия, педиатрия и акушерство и гинекология. Есть это очно-заочная форма, она принята в Российской Федерации. Так как мы сейчас идем в гармонизацию законодательства, это было поручение президента, и мы его выполняем. Вот сейчас как раз согласовывается график и порядок проведения этих сертификационных курсов. Все врачи, есть закон Республики Абхазия о здравоохранении, который предусматривает, что каждый врач должен пройти в течение 5 лет получить сертификат. Поэтому мы, соответственно, с этим законом пригласили и будем проводить, оплачиваем их приезд сюда, и они будут проводить эти курсы здесь. Сам порядок, после этого будет экзамен. Как он будет проходить, все нормативные акты, которые подразумевают под собой это все объяснит потом Дмитрий Алексеевич, они будут вывешены на нашем сайте, и все врачи будут ознакомлены с этим. Абхазский государственный университет совместно с Международным фондом АПСН провел круглый стол СМИ между традициями и инновациями, современное общество и этнокультура, приуроченный к 85-летию университета. В работе круглого стола приняли участие абхазские, российские и турецкие представители СМИ, преподаватели ведущих российских вузов. Подробности в материале Ренаты Шикая.
Московский государственный университет и ряд других ведущих вузов России оказывают большую помощь в развитии АГУ. На протяжении 10 лет ректор МГУ принимает студентов нашего университета на факультет журналистики. Ежегодные студенты и преподавательский состав отделения журналистики АГУ принимают участие в различных конференциях, проводимых коллегами из МГУ, что дает возможность нашим студентам обретать практический опыт. Имеем очень теснейшие связи с Московским университетом. Наши гости тоже знают об этом. Я на всех форумах международных, всероссийских и так далее всегда говорю, мы выжили, а потом встали на путь развития во многом благодаря Московскому университету и, конечно, другим ведущим вузам Российской Федерации. Цель круглого стола – обсудить влияние СМИ на общество, их роль в решении политических, экономических, социальных и культурных проблем. На встрече также обсуждалась роль СМИ в консолидации общества на основе традиционной культуры, проблема репрезентации культуры в масс-медийном пространстве, роль СМИ в распространении национальной культуры, в диаспорах, медиакультуры в контексте абхазских традиций. Тысячелетняя культура и в то же время открытость, от этого никуда не уйти, открытость глобализационным процессам. И вот как найти равновесие вот в этой ситуации? Какие способы сохранить себя и в то же время оказаться вполне на гребне технологических, технических, социальных и культурных движений своего времени? В современном мире в связи с процессами глобализации важная роль принадлежит СМИ, а потому сегодня необходимо обозначить перспективы развития СМИ. Международный фонд ОПСНы поддерживает подобного рода проекты, способствующие развитию образования, культуры и внешней политики страны. Мы проводили круглые столы уже со многими организациями, как и в Абхазии, так и в России. Я также хочу обратить ваше внимание, что мы всегда приглашаем гостей из Турции и всегда приглашаем гостей из России, потому что политика нашего фонда и то, что мы пытаемся сделать, это построить платформу или мост, чтобы в Абхазии вот этот российско-турецкий диалог продолжался не только на других площадках, но и на нашей площадке. Выступления, представленные на встрече, будут опубликованы в журнале «Вопросы философии». Рената Шакай, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение. Завтра в Министерстве образования и науки состоится экзамен по абхазскому языку для абитуриентов, поступающих в российские вузы и ранее не сдававших этот экзамен. Начало в 11 часов. Абитуриенту необходимо иметь при себе паспорт гражданина Республики Абхазия. С этого года вступил в силу новый Трудовой кодекс Абхазии. Как именно закон будет регулировать трудовые отношения? Каким образом он затронет интересы граждан? И что в первую очередь учитывали авторы нового кодекса при его разработке? Ответы на эти и другие вопросы прозвучали сегодня на пресс-конференции руководителей Министерства труда, занятости и социального обеспечения. Репортаж Белый Кварча. С нового года вступил в силу новый Трудовой кодекс страны. Как отметил министр труда, занятости и социального обеспечения республики Руслан Аджба, Трудовой кодекс соответствует требованиям нашего времени и рыночной экономики. Прежний был основан на законе о труде, принятом еще в 1994 году. Возникшие за это время новые формы собственности и трудовых взаимоотношений потребовали изменений и на законодательном уровне. Смысл законодательства о труде состоит в том, чтобы не позволить работодателю и работнику нарушать права друг друга. В условиях рыночной экономики работник зависит от работодателя, и у работодателя очень много прав, и в данном случае государство ни в коем случае не должно предоставлять возможность работодателю нарушать права работника. Документ состоит из 6 разделов, имеет более 40 глав и 350 статей. Основные новшества, прописанные в законе, регламентируют минимальный размер оплаты труда. Он должен быть не меньше прожиточного минимума. Это требование закона заработает в полную силу только после принятия закона о госслужбе. Кроме того, новый
Трудовой кодекс предусматривает ежегодный отпуск для работников, равный 30 календарным дням, а также защищает их персональные данные. Новый Трудовой кодекс регламентировал и создание при Министерстве госкомиссии по охране труда. Чтобы выполнять свои задачи, инспекторы будут ездить с проверками по различным предприятиям Абхазии. В законе пока не прописаны полномочия, которые им предоставляются, но это дело ближайшего будущего. 3 вида контроля, значит, государственный, общественный и внутренний. Общественный профсоюзы, внутренний, значит, сам. Значит, на месте будут люди, которым будет поручено вести охрану, то есть инженер по охране труда, там, если это не как бы юридическое лицо. А вот на государственном уровне вот как раз-таки вот это и есть государственные инспекторы по охране труда. В этом году нам утвердили всего лишь 5 штатных единиц. То есть это пока будет такая небольшая структура. И в первую очередь мы в этом году будем разрабатывать нормативные акты для этой структуры. На пресс-конференции прозвучали и ответы на вопросы, касающиеся договорных отношений. Согласно новому закону, работа по договору теперь войдет в трудовой стаж работника и будет зафиксирована записью в трудовой книжке. Белла Кварча, Беслан Шкинчерия, Абхазское телевидение. Сегодня на территории вещевого рынка Сухум-Прибор произошло короткое замыкание электропроводки и небольшое возгорание. Избежать крупного пожара удалось. Однако, по словам пожарных, подъехать к очагу возгорания они не смогли из-за оставленных автомобилей у обочины. Более того, вокруг пожарного гидранта возвели кафе, а сам гидрант не работает. Как говорят специалисты, случись серьезный пожар, его последствия были бы непредсказуемы. Пожарная инспекция устанавливает причины возгорания. Завтра в Центральном выставочном зале состоится выставка работ художников Адгура Ампар и Батала Джапуа. О том, какие работы будут представлены на суд публике, расскажет Сария Смыр. Ампар и Батал Джапуа трудятся здесь, не покладая рук, с самого утра. Они развешивают картины и выравнивают цвет. Во вторник эти работы впервые будут представлены любителям живописи. Идет экспозиция работы, то есть экспозиция работы, когда мы грамотно расставляем работы по очередности своей. Да? Если вы заметили, это мы находимся в малом зале. У нас есть еще большой зал. В большом зале у нас развешаны работы по живописи. В этом зале преимущественно работы графического такого направления. Большой зал развешен. Завтра мы еще успеем каждой работе подвесить название этой работы. Более 60 новых картин в жанре абстрактной живописи и графики. Результат кропотливой двухгодичной работы художников. Идея выставить свои работы у них появилась давно, но воплотить ее удалось только сейчас. Мы готовились долго, она так спонтанно не родилась. Вот, Батал работал в своем направлении в изобразительном искусстве, и вот у нее родились вот определенное количество работ в абстрактном направлении. Да? Вот, нечто подобное произошло и со мной, и мы договорились сделать общую выставку. Да? Вот. Работы в основном преимущественно 2015 года. Без лишних слов, никаких табличек с пояснениями к работам. На белой полоске лишь название. Авторы сделали это намеренно, так как воспринимать абстракционизм можно только в информационной тишине, как подчеркивают сами авторы, только глазами и сердцем. Абстракционизм дает возможность запечатлеть те вещи, которых не существует в природе. При этом с удивительной точностью позволяет выразить душевное состояние творца. Выставка позволит прикоснуться к загадочному миру, где каждое слово абстракция, где каждый мазок кистью состояние души. Сария Смыр, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. Ну и в конце выпуска информация о погоде. По сообщению Гидрометеослужбы, завтра в Абхазии ожидается переменная облачность. Во второй половине дня возможен дождь. Температура морской воды плюс 7, температура воздуха ночью плюс 3-5, днем 11-15 тепла. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до скорой встречи в эфире.